Здравствуйте, дорогие друзья! Всем добрый вечер. Давайте сделаем короткое гадание и посмотрим, что же у вас на пороге, что спешит к вам, что у вас на пороге. Личные просмотры, кому нужны, записывайтесь по номеру телефона на WhatsApp. А также, кому нужны энергетические чистки от колдовства, от любого вида негатива, пишите тоже на WhatsApp, записывайтесь. Уже в Новый год идите чистенькими, избавляйтесь от негатива. Также сейчас полнолуние, как раз самое время чисток. Ну, обычно я с Луной не работаю, но вот когда именно в полнолуние, это самое вот то время, когда надо чиститься, когда надо делать ритуалы, обряды. Что хотела еще сказать? Любую тему смотрю, одну тему выбирайте, пишите, записывайтесь, просмотрим. Может, у кого-то проблема какая-то есть, кто-то хочет разобраться в чем-то, да. Будущее посмотри, личную жизнь, работу. Выбирайте тему, записывайтесь по номеру телефона, и там уже более подробно, обширно и просмотрим именно вашу ситуацию. Тут же берите частичную информацию. Тут всю информацию на себя не тяните, потому что вас много, а это гадание одно не может всем одинаково проиграться. Так, что к вам спешит? Во-первых, к вам спешит какое-то деловое предложение от какого-то человека. Знаете, тут прям про партнерство какое-то, или же пара, которая рождается на работе. Мужчина, женщина держатся за ручку, да, вот. Не знаю, вам видно или нет, но я тут четко вижу пару. И причем, знаете, как-то странно. Вроде бы мужчина чист, да, и к женщине относится очень даже неплохо, а у женщины в голове очень много мыслей. Как и негативных, точно так же и хороших мыслей. Ну, тут пара будет. Тут даже, я бы сказала, здесь не новая пара. Нет, здесь будет восстановление старых отношений. Вот у кого есть служебный роман, тут будет восстановление служебного романа с тем, с кем вы по рабочим моментам как-то встречались, общались, либо же на работе, да, либо же это был ваш партнер противоположного пола, да, будет восстановление отношений с этим человеком. И, может быть, даже от этого человека вы получите предложение на свидание, да, человек вас пригласит. Либо же здесь у кого-то проиграется деловое предложение. Деловое предложение. Так, давайте еще посмотрим, что же здесь у нас еще проиграется. Слушайте, здесь я вижу, знаете как, змеюшку с короной на голове. Какой-то властный человек. Это касается сейчас личных отношений. Либо же этот человек имеет какую-то власть над вами, либо над вашей парой, да. Может быть, этот человек считает, что он имеет право влазить, да, либо же это какая-то родственница, да, которая влазит в отношения. Здесь с этой женщиной или мужчиной, я не знаю, кто это, так как общий просмотр, я не могу тут конкретику сказать. Кому нужны конкретика, кому нужно, пишите на WhatsApp, заказывайте свой личный прогноз. Вот здесь такое ощущение, что вот здесь велика вероятность того, что из-за этого человека вы как расстаетесь. Вот человек уходит от вас, да, в прошлое, отношения заканчиваются. У кого-то такой вот здесь момент идет. Так, смотрите, еще у вас здесь идет знакомство с очень полезным и нужным человеком по работе, который поможет как-то в будущем решить ваш какой-то вопрос. Вот нужное, полезное знакомство идет. И здесь какие-то будут в начале траты на этого человека, да, может быть, за какую-то услугу вы потратитесь, да, но этот человек, вот вы наладив с этим человеком связь, вы получаете решение своих вопросов. У кого-то будет скоро куда-то перелет, либо поездка куда-то далеко. Так, я вижу здесь на горизонте какое-то новое знакомство. Это новый человек, который скоро вот как вбегает, прям бежит к вам. Мужчина такой идет сильный. Если мужчины смотрят, значит, это вас может описывать.
прям врывается. Вот те, кто одинок, вот это для вас. Новый мужчина к вам идет. Так, здесь какая-то, смотрите, из обмана вы выходите в новые отношения. Вот обман какой-то скоро откроется, да, вот если вы сейчас состоите в отношениях, то очень вот скоро вот на пороге откроется обман, связанный с этим человеком. Вы поймете, что вас этот человек обманывал, и вы расстанетесь. У кого есть вопросы, связанные с недвижимостью или с домом? Вот здесь что-то будет решаться вот касаемо недвижимости. Но это уже, скорее всего, не знаю, да, может быть, либо в этом году, да, либо же уже в январе, в феврале, вот такой момент здесь. Что-то связанное с недвижимостью будет решаться. Вот. У кого-то здесь, смотрите, идут траты большие денежные, куда-то будете тратиться. Знаете, пока финансов, я не увидела, да, что вот прям финансы будут. Нет, я этого не увидела, но зато увидела траты, к сожалению, да, какие-то траты вас ожидают. Вот. И тут, знаете как, тут идет такой момент, что двое человек из прошлого, вы знаете, может быть, давно не общаетесь с этими людьми, два человека идут, и мужчина, и женщина, они очень сильно как-то воздействуют на вас. Вот мне говорят, вы постоянно говорите о воздействии. Я говорю то, что я вижу. Если вы неадекватно не умеете воспринимать информацию, пожалуйста, идите на другие каналы, где вам будут рассказывать сказки и басни Крылова. Вот здесь я говорю то, что я вижу, потому что вы раз пришли смотреть гадание, а гадание это эзотерика, это мистика, да, то такие вещи, они существуют. И тут вот показано, что воздействие идет от двух человек, мужчина и женщина, и причем на определенные лунные циклы. Вот знаете, когда Луна у нас только растет, да, на этот цикл вам делают, чтобы у вас не было как бы роста там в работе, либо в любви, да, вот как-то они вот перекрывают вам. Это кто-то из близких, либо ваши подруги, либо ваши друзья могут быть. Показано как черный лебедь, и за черным лебедем как длинный-длинный хвост. Черный лебедь – это измена. Вот в личной жизни кто-то узнает об измене. И вот тот обман, он будет связан с изменой. И тут показана телефонная трубка. Скорее всего, вы либо переписку найдете, да, либо же вам сообщат по телефону. Но вот именно вот по телефону идет. И после вот этого всего, как вы только вот узнаете об измене, здесь очень много остается хвостов, да, вот после